Хочешь зарабатывать ничего не делая? Регистрируйся на сайте, а для тебя я оставил ссылочку в описании. Сразу скачивай программу «Автобабло», устанавливай на свой комп, запускай ее и зарабатывай. Все на полном автомате. Стук каблуков. Произошло все это в июле 2008 года. Есть у меня подруга детства, Ольга. Ее мать умерла лет 20 назад. Живем мы в соседних домах, расположенных перпендикулярно друг к другу. Стандартные девятиэтажки. Одним прекрасным днем я собиралась зайти к Ольге в гости. Время было около 3 часов дня. На улице прекрасная погода, много народа. Проходя между нашими домами, я услышала позади себя стук каблуков. Стук этот был почему-то невероятно громким, выделяющимся на фоне всех остальных уличных шумов. Я обернулась посмотреть. На расстоянии примерно 15 метров позади меня шла женщина лет 35. Очень эффектная, красивая, на высоченных каблуках. Единственное, чему я очень удивилась, это то, что в такую жару, градусов 30, на ней был строгий черный костюм с длинным рукавом. Я взглянула на нее мельком и пошла дальше. Как только я отвернулась, тут-то все и началось. Не знаю, как описать точнее, но ощущение было такое, как будто на меня опустился пузырь или стеклянный колпак. Все звуки улицы исчезли. Остался только стук каблуков по асфальту. Люди, которые проходили мимо меня, вообще не задерживали на мне взгляд. Складывалось ощущение, что они меня просто не видят, и что если я сейчас закричу, меня никто не услышит. Появился страх. В мозгу билась одна мысль: нельзя допустить, чтобы она меня догнала. Я ускорила шаг, чтобы быстрее дойти до Ольги. Но сколько бы я ни прибавляла шагу, стук каблуков позади меня не отставал. И при этом ритм стука не ускорялся. У меня в ушах уже звенело от этого жуткого цок-цок-цок. В то время на Ольгиной парадной стоял кодовый замок. Почти бегом я приблизилась к парадной, открыла дверь и понеслась к Ольгиной квартире на 2-м этаже. Дверь парадной захлопнулась за мной с громким стуком. Цок от каблуков пропал. Я вздохнула спокойно, но не тут-то было. Когда я была на лестнице, между 1-м и 2-м этажами, в подъезде также уверенно, не меняя ритма, появился этот цокот. Причем звука открываемой двери я не слышала. И вот тут-то меня охватила настоящая паника. Чувство чего-то неотвратимого. И такой ужас, что у меня, наверное, волосы дыбом встали. Я добежала до Ольгиной квартиры и позвонила в дверь. Не знаю почему, но я точно знала, что мне должны обязательно успеть открыть дверь до того, как меня догонит эта незнакомка. Я слышала звонок. Я слышала, как залаяла Ольгина собака. Я слышала шаги к двери изнутри квартиры. Я слышала стук каблуков на лестничном пролете между 1-м и 2-м этажами. Я ждала, когда мне откроют. Я боялась обернуться назад. Шаги остановились с другой стороны входной двери. И я услышала вопрос: «Кто там?». Но вся проблема в том, что это был не Олин голос, а голос ее мамы, такой, как я его запомнила с детства. Я почему-то не удивившись ответила: «Тетя Люба, а Оля дома?». В этот момент открылись двери лифта, хотя его никто не вызывал. Я услышала, как стук каблуков проследовал в кабину.
Двери лифта закрылись, и кабина стала подниматься наверх. В этот момент с меня как будто сняли колпак, и я услышала, как на улице кричат, играя дети, как проехала машина мимо подъезда, как шумит в деревьях ветер. Но самое интересное, что в этот момент я услышала, как в повторе, лай Олиной собаки, шаги за дверью в квартире и вопрос «Кто там?». Только это уже была Ольга. Когда она открыла мне дверь, то была очень удивлена моим бледным видом. Вот такая история приключилась со мной летом 2008 года. Что это было, не знаю до сих пор.